Україна заблокувала транзит російської нафти, в Вгощені нафтопроводом дружба. По-перше, питаю, що дійсно нафтопроводом дружба через Україну йшла нафта в Європу? Тобто цих Україна не відмовилася, цих трьох мільярдів, і що Росія нам платить за транзит? дійсно нефтепроводом дружба йшла нефть в Європу. дійсно вона йшла. ну, како, я не знаю, какое-то время она шла, а потом она подвисла. Угу. И что, то она сейчас, по ней сейчас идет на авто, или она просто сберегает каких-то там резервуарах Сейчас по это идет, сейчас нет, по нефтепроводу вроде, на запад, идет нефть на запад. Ну, вроде как, рабочий ресурс у нее есть. Да? Mm -hmm. Рабочий ресурс есть, но он такое впечатление, что он остановлен, что ли, или приостановлен. Вот что-то типа такого. Ну, смотрите, работа сама, то есть. Ну, в любой момент она, она может работать, да, но yeah. а что-то как бы оно прикрыто или прикручено. Mm -hmm. Давайте так. Украина перекрыта взагали... В Україні буде працювати нафтопровід дружба? Тому що вся ж нафта йде в Європу, друзі. І давайте і, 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 не будемо забувати, що вона йде дуже далеко. І за Німеччини, і в Будапешті, і в Братиславу, і в Прагу, і в Лепці ну скрізь. Нефтепровод дружба будет работать. буде дружба я не втепрова. Ну, його хочуть, видите, його хочуть. Хто його хоче? Його хочуть подарувати. Давайте спитаем, кто перерывает? Украина или Россия? Россия Да, Россия. Mm -hmm. Ну, и, конечно, во всем будет виновата Украина. Mm -hmm. И что? И так? смотрите, такие попытки уже были. Mm -hmm. И такие попытки. Вот что-то они планируют. Видите, даже сейчас у них. Що-то які-то надо образити внимание, что сейчас какие-то работы ведутся. А тепер давайте питаєм, його підірвуть на території України чи на території Білорусі? Тому що він розгалужується на дві. Та одна на, на, на території Білорусі в Мозорі він давайте, розходиться, хотят, хотят подорвати, хотят. Да, хотят. Хоті, да. На теж територ... ту А, тут да, тут двойка показана, бачите? Там да, те, що там сказали, Да, там розгалужі, да. То есть двойка, то есть, э, да, это может быть и там, и там. Ну -ка. Потому что, смотрите, ты поток разделяется на два в Белоруссии, а потом еще на два в Украине, на Угорщину и на Слов... Словакию. Э, у... Словачьи... нефтепровод, дружба, в Украине, нефтепровод дружба хотят подорвать в Украине. провод дружбы хотят подорвать в Украине. да. В Украине, да? И нефтепровод дружба хотят подорвать в Белоруссии. И в Беларуси тоже, да. Ну, ну и что мы спитаем, че по сухому задушку подергуют? На территории Украины подорвут, Ну, видите, таки, ну это план, видите, такой план кремлевских. Угу. Ну, тут должны. Конечно, опасность достаточно велика. Да. Ну, будем надеяться, что этого не произойдет. А теперь я вас пытаюсь Знаете, что я так пытаюсь? В угорщину нафта будет идти? Венгрию нефть по нефтепроводу будет работать. Ну, может, карта повешенного. Может, на какое-то время подвиснуть. Угу. Мы сейчас запитаем, что эти наследки будут. А в Словаччину будете? Потому что выходит, что эта дружба в Украине расходится на Угорщину и на Словаччину. В Словаччину будете? В Словаччину будете. Ну, здесь, да, показано. — Так? — Угу. Ну то що я вас питаю? Ну, Закарпатті... тут карпатія... да, ця карта говорить да. То це значить, що на Закарпатті, по ваш, по даних карти, каже, значить означає, що на Закарпатті буде вибух якийсь, пов'язаний з э, нафтопроводом Дружба? На Закарпатті планують якийсь теракт. Пов'язаний з нафтопроводом Дружба на Закарпатті. Ну, к сожалению, да. Mm. К сожалению, туда, видите, туда кто-то приехал, э, заехали. Вот заехали, видите, карта движения. Кто-то был давно уже заехал, кто-то mm -hmm. да. Ну, карта шпионов, дивер, ну, так, диверсантов. Mm -hmm. Получится у них подорвать вот этот не все проводы. Ну, давайте опять. Я надеюсь, что... Тут маленький паш, это все-таки маленькая карта, маленький да. шанс есть, да? Но все-таки да. здесь я, тут, видите, те же карты выпали, что должны не допустить. Что-то то ли, Но... да, не забыли? Ну, щоб друзі, щоб ви знали, що це е, одна з найбільших і найпотужніших у світі на нафтопровідних е, станцій. Ну на нафтопроводі, нафтопроводі з пропускною здатні 2 мільйона барелів за добу. Тобто це реально сила. Ну це дуже велике. Ну якщо ви зрозуміли, і здається, Україна отримує там 3 мільярда доларів місяць рік за її транспортування газу е, нафти цими транспортними системами. А що давайте так? Якщо не буде вибуху, це ж Україна зробила такий жест Орбану у відповідь, правильно я розумію? Що вона перекрила е, подачу нафти на угорщину? Так, Україна перекрила подачу нафти. Ну, это решение, как бы она не сама принимала. Угу. Я так понимаю, это со стороны Запада было. Ага. и давайте. Какие наслідки для угорщини? Будет ли перекрытие на автопроводу? проводу? Чематема, какие взагалі? какие-то последствия перекрытие на да, опять они, те же, они зациклились, они просто предупреждают, что готовится диверсия, ну, вот именно на этом вот куске, что мы с вами сказали. Угу. віта это... послідстві. Ну, послідстві це, знаєте, як для Орбана і таких, як он, да, з свящами ага. на виход. Да. Я зрозумів. Дай бог, дай бог, щоб воно його придавило, а взагалі Орбан буде при владі ще на найближчий час. Тому що все-таки вода камінь точить, як то кажуть. І може його реально доведуть до якогось стану, що він сам покине. Орбан вот еще будет у власти Венгрии. Орбан вот будет еще у власти в Будет еще у власти Венгрии. Евросоюз или что, да? Ну, это карта. Ну, мы... очень им. Да. Его на сваре да. напонравляем. Да. Ну, он как между двух огней. Смотрите, он так он не может, я уже делала. Ему идет опасность, кстати, mm -hmm. он так, yeah, видите, yeah. он он так запутался, для него полный тупик, mm -hmm. и он как бы хочет оторваться от дьявола, от Кремля, но не может, потому что те mm -hmm. уже вцепились в него мертвой хваткой. Mm -hmm. Оторваться он может только ногами вперед. Да. Yeah. Отаке, дорогі любесеньки. Ставим лайк. Будь ласка, притримуємо наш мій канал. Канал пані Олени б'юн донатимо на збройні сили. Зараз ми збираємо гроші. для 68 окремої окремий бригади. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, закриваємо, і Я буду вам дякувати на коліна. ставати, хлопці записати відео. Будуть.